Маш, может, что-то хорошее. Бачила, не хорошо. До меешь, до ты меешь, должна... дать обмены. Нет, обмены. нет. я не так. знаю. Да, единственное, что хорошее было, это там предсказали по ракетам по России, да, но... но... Но, не радует меня особо, потому что я знаю последствия потом. Э -э по обменам до 10 июля должны, там вроде гробы падали. То есть должны мертв мертвых сначала вернуть. Все, что последними давали по этим вот э, предсказаниям, это мы говорили, что кого-то в Крыму убьют, каких-то генералов, там реально да. сегодня будут какие-то новости. Так, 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 я читала. Угу. Да, мне там уже кидали, но я так, это не выставляю, меня чисто в группу только выставила, в Инстаграм не хочу. Э, что еще хорошего? Да ничего хорошего, что Монастырский мне говорил про самолет, но это плохое. Угу. А что там уже за ЗС выбухнуло, я не поняла. Что там это пишут. зараз? Заразь да, у меня ничего не заявлялось. Кидали в Житомирской области, какой-то грипп уже там. До речи, дуже багато у меня питаний, которые стосуются Житомирщины, какие зараз загрозы. Мне не нравится за Крывой Рог вообще на июль. То есть, я когда кривой угу. рог настраивалась смотрела, там мне предложили свечка. Сразу поняла, это что будет в июле какой-то такой плохой обстрел кривого рога. Но там как-то падало параллельно, что, может быть, что связано, типа, как повторят паутину какую-то, что-то будет такое, типа, похожее. Типа, уже Россия будет на территории Украины. Нет, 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 не, мы, мы, мы. А, мы. Повторим. А они, типа, обстреляют, да, что вот такое, но не знаю, мне как-то не нравится. И по Сумщине, когда смотрела, по Сумам тоже. Мне не нравится. Вот прям показывали ту же самую улицу, куда уже были прилеты, где люди загорели в этих автобусах. Вот то же самое. Я не знаю. Кто меня спросил? Про Житомирщину. карта дерева. Птички. Э, тут карта этот падает, типа корабль, щип. Э, я думаю, что тут касательно... Во-первых, будет снова какая-то херь, связанная с этим, с Чернобыльской станцией, может быть. Вот карта звезды, здесь карта дома, опять Чернобыльской станция. это июль. Э, и, может быть, новости про там дороги выпали. Я думаю, что могут быть новости про наступление Желарской области снова. Но я пока не вижу ничего такого опасного, прям чего-то. То есть, могут быть какие-то новости. Может, какие-то дорожники или что, типа, того, или снова будут на, накаляться. Понял, накаляться, все, что белорусы собрали, там какие-то эти. Ну, забейте на это пока что. Кременчук останнім часом постійно під обстрілами, які прогнози для цього міста? Ну, по Кременчугу я вчора смотрела, типа там я примерно розумію, куди вони били, я просто не можу це зробити. У них це направлено було, типа, куди они е, вот. Спеціально було зроблено. Місцеві точно знають про що Я думаю, так, да. Да. І прямо от, от это з этого було. Те ж саме, що сюдані гаря про стара Константинов. Ну, я не можу угу. как бы, нічого нового ответить, тому що, ну, зрозуміло, вони куди не б'ють. Що мені А, Також просили подивитися Лубни теж Полтавщина. От, підписник казав, що самому йому постійно сняться сни про велику кількість ракет і шахедів над містом. Поки клевір падає. Ну, Карта ліси, єдине, що ну, карта ліси і карта сердця, це про нового і ключ. Це про наводчиків. Тут, конкретно, про наводчиків говориться. Тут не говориться про обстріл, а про наводчиків. Очень много в городе наводчиків. Серце і лиса, і ключ еще падає, що розливають інформацію. Вам би наводчиками зайнятися. Так, а вопрос, какой? секундочку, що спросить? Чи дійсно зараз США почне тиснути на Україну, можливо, обмежувати допомогу, про яку ми на початку говорили? чтобы Украина пропонила обстрелы. Ну, России. всадники гора, всадники гора падают. Ну, Но... я бы не сказала, что всадники гора. Тут, может, два тут, да, трактовать можно и так, и так. То есть всадники гора, по сути, можно сказать, что, в принципе, это и происходило уже. Ничего нового. То есть нет нового mm -hmm. движения. Потому что карта горы она говорит о том, что обстоятельства тяжелые. Просто поняла очень. Или там еще карта джентльмен, да, падает, то есть типа и гора. То есть говорится о том, что, по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо. Не будет успеха иметь, понял, давление Трампа на Зеленского. Давай так еще могу трактовать. А покажите это отношения Трампа с Путиным мне. Письмо, общение есть, видишь, письмо сразу падает. Есть общение, есть контакт какой-то. Картайстов корабль. Хорошо, по-прежнему, покажите мне, все-таки Трамп э, нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса, я, сердце и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда. Солнце и башня. Зеленский, секундочку, Зеленский. Сейчас к Зеленскому отношение. Настоящее. Всадни. Ребенок. Ну, как понятно. Как Зеленскому молодой парень. Давай я так скажу, да? Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева, корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер неплохое, это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам а Зеленский как Трамп относится. Это очень странно все. Кольцо. Птицы. Дорога. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но не, все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял там карта? Но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, но, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор типа, что он безлишний, э, без, без эмоциональный, без, бессердечный, но при этом как бы не падает, что он враг. То есть тут тоже очень, это может, какой-то он просто... Только характер где-то странный, может, какой-то, не знаю. Хорошо, покажите нам, давайте так, хорошо, Трамп все-таки Украине помогает вообще? Ну, то есть, может, мы много чего не знаем, а понимаешь, мы много не знаем, наверное. Безумовно. Можно даже не Трамп пытаться, можно вообще США. Или сейчас мы получаем достатньо этой помощи от США. Ну, опять-таки, метод кнута и пряника. Как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака и дерево. То есть все равно как-то... Как я говорю, пиздит-пиздит. Угу. При этом все как-то пытается, что-то где-то. Ну, что такое, тихоря может. Ну они уже делают так же в России, я не знала. Я даже уже об этом думаю, знаешь. Может как-то уже там пытаются Зеленский сами по себе. Деташота. Це було а тут... б дуже непогано. да да, да Ти да. стане справді найбільш небезпечним містом в Україні. Так. Я не думаю. Тобто, свій шкарта падает ну Клаус до да, Хмари. Тучи. Я уже забыла, как на русском будут хмары. Хмары. Это, <laughs> это, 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 это приятно, ты понял? То есть, ну, интересно, ладно. Короче, медведь падает, и карта якоря. Вот, нет. Нет, карта медведя, она уже покрывает. То есть она уже говорит о том, что у нас достаточно, все равно будет защиты всегда в Киеве. Нет. Нет, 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 нет. А касательно... О, я ответила на два вопроса твоих. Про захвост, и <с> ломать. Это все полная. Опять якорь, всадник. И снова, все равно, якорь, всадник и медведь. Нет. Все равно найдется возможность Киев защитить всегда. Что Киев это столица. То есть я вот, бы... а какая вообще, какая область самая опасная? Будет, в принципе, в ближайшее время в Украине. А я поняла. Дом, звезда и ключ и крест. Ну, звезда у нас, если мы если мы э, Таро миксуем с Ленорманом сейчас, то звезда это у нас Запорожская область, все-таки Запорожье. Что звезда, она показывает именно атомную станцию часто. И карта ключа, видишь, падает. Короче, те места, там, там где у них есть сейчас ключ от города. То есть, по сути, Запорожская область, да, это Херсонская область, Харьковская область, Донецкая Луган, ну, все-таки звезда я трактую, если это берем, я трактую это больше, как Запорожье, всегда. Звезда. Именно. Да. На Киев звезда не выпадет. Но карта дома падает, потому что, ну, Украина это дом. То есть это не на Киев, конкретно поняла, выпала. То есть, по Ленорману, вот карта гор это западная регион. Я уже поняла, что недавно мы раскладывали, выпала карта горы. Я думаю, что это? Что это за обстрел такой, что это за гора? Проигралась так, что на запад летели все ракеты. То есть карта горы ⁇ это уже, я уже поняла, полинорману ⁇ это западная область. Понял? Тут карта дома... из за что это? Это наступы больше, чем обстрелы? Ну, я спросила просто про опасность. То есть, не я не спрашивала конкретно. Чай, да, Да, меня да, да. да, да. сейчас не, не хвалят обстрелы. Че там? Меня зараз сейчас просто. То есть оно в совокупности, наверное, как-то карты показывают. Все-таки вот так вот карты. еще. Почему так может быть? Атомная станция. Поняла? То есть почему так может быть? Все-таки, наверное, карты это именно э, воспринимают. Ну, пока сны не снялись никакие. Сейчас. Ключ. Башня. Макет. Ну, гроб падает. Карта гроба. И карта, видишь, карта рыбы. Я думаю, что карта рыбы в Линормане. Ленорман она не брала, кстати, да, в прогнозы. Mm -hmm, карта да. рыбы в Линормане в данном случае, ну смотри, если, допустим, в, когда я смотрю здоровье, понимаю, что карта рыбы ⁇ это мочеполовая система у человека, да, жидкость, то тут в данном случае, я думаю, это все же связано с, ну, не знаю, что там есть в этой станции, там же есть жидкость в ней. Фрейзер и так далее, как оно называется да. правильно, вот эти вот все, вот с этим связано. Не единожды показывала, тоже какая-то проблема с какой-то консистенцией и жидкостью на станции. Утечка, то есть это может быть, ну это радиацию, наверное, показывает, понял? И у -у -у. карта гроба, то есть всегда будет показывать, пока идет война, по атомной станции загрозу. Но я пока сны никакие не видела по атомной станции, я сразу скажу. То есть я, я просто уже всегда как себя успокаиваю, я думаю так, если же у меня ну, если же мне, знаешь, там даже элементарно, когда к монастырскому недавно ходила, он сказал, что будет самолет, там, самолет mm -hmm. пойдет, да, какой-то упал самолет через три дня. То есть я думаю, что у меня хорошая связь с мертвыми. Если бы была какая-то реально загроза прям жуткая от станции, пора бы уже было бы уезжать, бы или что-то там предупреждать бы, я бы сказала. То есть я все равно жду, что если будет касаться жизни, прям я всегда успею выйти и людям сообщить об этом. То есть я на это реально рассчитываю, надеюсь. То есть пока я ничего такого не видела, и слава богам. То есть когда Чернобыльская станция была, она приснилась заранее, помнишь? Так, так. Это было да. заранее. То есть это не было там... Они дают всегда возможность подготовить, подготовиться. Понял? Поэтому пока... Нет, Ну, хочеться вірити, що і не побачиш таких силах. Я тоже хочу вірить, но попереджать. Я вже навіть так. не знаю, але блін, скільки мені вже показувало, скільки казало за три роки, я думаю, що все воно збувається. Мені здається, що мертві вони зарані скажуть точно. Это, ну, это уже прям проверено, понял, они ж, как бы не враги мені. Наоборот. Они за те, щоб у мене все хорошо було. І, в принципі, ну, как бы у меня у моих близких, і, ну, я не знаю, я считаю свою аудиторию своей семьей, поэтому я считаю, что моя семья, да, ну. У них тоже все хорошо должно быть. Я в это искренне верю. И мне я, я знаю всегда, я знала всегда, я всегда это мертвым говорила. И на Байковом тоже кладбище. Я знаю, говорю, что вы не предадите никогда. Вы не такие, как они, говорю. Вот у вас, от вас нет зла и нет предательства. Я знаю, что они скажут мне. Про какую-то опасность смертельную. Если что-то будет, я выйду и заранее скажу об этом. Дай Бог, чтобы я это не видела. И пока я не вижу атомной станции, пока ничего такого не снилось. Единственное, что нам тут показывали, я уже просто говорила вчера, но я пока не разобралась с этим, это вот эта семерка. Везде семерки, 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 семерки. Я даже вышла в эфир, мы там типа говорили, я не увидела, там 17-17 было на экране. Ну то есть, что такое? В чем эти семерки? В чем проблема? Я пока не разобралась, пока мне не показали ничего еще.